Согласитесь, чем глубже, тем приятней. Только с одним условием. Ты сверху? Это не в моем сценарии. Твоя самая большая зарплата за месяц. Миллион. Ты отжимаешься ради Америки, щенок. Есть, товарищ сержант, в конце фразы. Я хочу делать тебе предложение. А точно спина? Не... Ребятки, всем привет! Вы на шоу «Без слов», о чем говорит надпись на моем планшетике. И сегодня у нас очередные новые участники. Возможно, вы где-то видели их в других моих выпусках, но, например, Вову никто не видел. Вова Добряк, вы узнаете об этом в интернете, просто стоит загуглить. И справа Арина Видеомейкер. Ну, мы начинаем, поехали. Итак, первый раунд по традиции, все просто, ребят. Я вам одеваю наушнички, включаю музыку, и другой должен объяснить тебе, вот, к примеру, ты, если будешь в наушниках, а она должна тебе объяснить слово. Ты должен по губам его угадать. Самое главное правило, запомните, у нас очень много косяков поэтому. Вы просто объясняете на губах. У вас есть минута, но вы не можете жестикулировать, говорить и пищать. Типа, ой, извините, я случайно, не канает, сразу наказание. Вот так вот. Кто будет первый? Я объясняю, ты угадываешь. Отлично. Все, так и порешали. Раз, два, три, поехали. Все, стоп. Самое главное правило, запомните, у нас очень много косяков поэтому. Вы не можете жестикулировать, говорить и пищать. Мы не используем ни звуки, ни писки, ни визги, ни песни. Итак, ребята, слово называется без слов. У нас есть правила, вы все прекрасно о них знаете. Поэтому что? Мы переходим к наказанию. Наказывать мы будем Арину. Все косячат, да? В предыдущем раз то же самое было. Наше наказание после первого раунда, оно очень простое. Просто спрошу у тебя парочку вопросов. Но пока я их буду задавать, и ты будешь на них отвечать, ты просто приседаешь. У меня стрессовая ситуация, девчонки. А я буду А я контролировать. задаю тебе 3 вопроса. Поехали. Какое событие в своей жизни ты хотела бы исправить в прошлом, и чтобы это изменилось сейчас? Ничего, я всем довольна, всем рада. Ниже садись. Если бы ты могла выбрать способность, невидимость или читать мысли, что выберешь и почему этот вариант? По невидимости я пошла бы в магазы и выбирала, что хочу, всякие вкусняшки. Воришка бы была бы, да, значит? А ты залезла бы в постели к Орландо Блюму? Блю. Третий вопрос. Счастливая старость или богатая молодость? Богатая молодость. Хорошо, все. Можешь больше не приседать. Согласитесь, чем глубже, тем приятней. Итак, слово Вова. Раз, два, три, поехали. Бо. Магазин. До. По. Но. Я забыла, что там было. Молоко. А ты полностью скажи. Аладдин. Масосин. По. Но. Шо. Макасин. А время закончилось. Есть, знаешь, есть папант, а есть... Мапант. Нет, в принципе, ты прав. Это был мамонт? Да. Ну почти. А это я сейчас выполняю что-то, да? Да. Давай он будет отжиматься. Только Куда? с одним условием. Ты сверху? Итак, у нас Вова хреново объясняет слова, что Арина ничего не угадала, поэтому мы его наказываем. Он у нас будет не приседать, это же не девочки, да? Он у нас будет отжиматься. Мы задаем ему также 3 вопроса. Поехали. Твоя самая большая зарплата за месяц. А врать можно? Ну, давай миллион. Я не предусмотрел это, кстати. Какую черту своего характера хочешь потерять, а какую приобрести? Ты отжимаешься ради Америки, щенок. Приобрести еще больше упорства, убрать, не знаю, сильно нежность, убрать нежность. Где есть, товарищ сержант, в конце фразы? Какой вопрос хотел бы себе задать в будущее, если прямо сейчас можно получить 100% ответ? Никакой, не хочу знать будущее. Владимир, поднимайтесь. Спасибо вам за отвеченные вопросы. Братцы, все, переходим ко второму раунду, короче. Я вам говорю словосочетание, а вы должны будете его нарисовать на одной из частей тела Ильи. Это спина, нога, либо рука. Что попадется, то и будет. Я хочу делать тебе предложение. Нарисуешь на мне? У вас также есть минута. Если один другому рисует, тот не угадывает, соответственно, мы опять кого-то наказываем. Кто будет первый, ребят? Я отдаю право Вове, чтобы я Хорошо. опять какое-нибудь правило не Выбирай. нарушила. Кусь. Что это? Рука. Вот я, короче, собрался с девушкой на свидание, говорит, я не люблю нетатуированных парней, сегодня мы будем решать этот вопрос. Знаешь выражение такое? Раз, два, три, поехали. Я не знаю, как это показать, на самом деле. Я придумал выражение, фразы. Что он сказал? Дело в шляпе. А как? Это не в моем сценарии. Я поздравляю Владимира за экспромт, так сказать, в нашем шоу «Без слов». Такого быстрого выполнения не было никогда еще. Поставьте ракетку в топ этому видео и комментарий для Америка не забудет тебя, Америка сынок. не забудет, пожалуйста. Кристина, выбирай, где ты будешь рисовать. Кто? Ее зовут Арина. Итак, сейчас Арина будет рисовать. Выбирай, пожалуйста, любую из 2 карточек. В какой руке? У тебя они все в одной. Ладно, давай не так. Левая. Левая? Твоя любимая. Спина. Раздевайтесь. А мы пока прервемся на рекламную паузу.
А точно спина не... Я предыдущих, ребят, стоял прямо, а тут решил раком почему-то. Раз, два, три, поехали. Крокодил, короче, да? И Чебурашка, что ли? Крокодил Гена и Чебурашка? Да. Браво, браво. Не, вы красавчики, ребят.